Федеральная лезгинская национально-культурная автономия подняла проблемы своего народа на международный уровень. С 29 по 30 ноября в Женеве в офисе Верховного комиссара ООН по правам человека с докладом по современным проблемам лезгинского народа выступили президент ФЛНК Ариф Керимов и член Совета ФЛНК Руслан Курбанов. Визит лезгинской делегации в Женеву был связан с 11-й Генеральной Ассамблеей Организации непредставленных народов. Ее в кругах экспертов называют «Малой ООН», поскольку она объединяет народы, не имеющие собственной государственности и не представленные в Большой ООН. Организация непредставленных народов объединяет более сотни народностей и этносов и имеет большой опыт в представлении их на международном уровне. Через нашу организацию даже самые обездоленные народы получают возможность рассказать о своих проблемах всему миру. Напомним, что несколько месяцев назад Федеральная лезгинская национально-культурная автономия получила статус полноправного члена Организации непредставленных народов. И в Женеве Арифу Керимову также вручили сертификат о вступлении лезгинской организации в так называемую Малую ООН. Безусловно, мы считаем все народы Северного Кавказа братскими, даже несмотря на то, что нет, как говорится, кровного родства, как, например, с черкесами у нас, да, у абхазов с адыгами. Тем не менее, желаем и лезгинскому народу, и лезгинским организациям, международной лезгинской организации успеха в отстаивании интересов лезгинов, проживающих не только в Российской Федерации, но и в других странах. В обмен на сертификат, по традиции, президент ФЛНК вручил руководству международной структуры флаг своей организации и рассказал о современных проблемах лезгинского народа, разделенного государственной границей пополам. В Генеральной Ассамблее Организации непредставленных народов более сотни участников представляли разные народы мира. Данную встречу планировали провести в Японии. Однако руководство организации перенесло ее в Женеву из-за предвыборной кампании и напряженной политической ситуации в этой стране. На встрече решался еще один вопрос – вопрос переизбрания руководства Организации непредставленных народов. Также прошли дискуссии участников по теме повышения эффективности ее работы в защите прав и свобод народов, не имеющих собственной государственности. Данная деятельность касается таких вопросов, как защита культурного наследия народов, повышение их политического участия и представительства в странах их проживания, а также борьба с сохраняющимися в третьем мире проявлениями рабства. Народности, входящие в Организацию непредставленных народов, получают выход на такие авторитетные площадки, как Европарламент, Еврокомиссия, Организация Объединенных Наций. Мы помогаем малым народам проводить специальные слушания на уровне этих организаций. При составлении итоговой резолюции 11-й Генеральной Ассамблеи Организации непредставленных народов каждая делегация, представляющая отдельный народ, могла озвучить свои наиболее важные проблемы для их учета перед составлением единого текста итоговой резолюции. В документе ФЛНК речь шла о тяжелых последствиях разделенности для лезгинского народа. Мы надеемся, что членство ФЛНК в ОНН и наша активная деятельность на международном уровне поможет нам защитить наши исконные права и предотвратить возможное возникновение конфликтных ситуаций на исторических землях нашего народа по обе стороны от государственной границы между Российской Федерацией и Азербайджанской Республикой. После завершения работы в Организации непредставленных народов делегация ФЛНК, как и планировалось, направилась в офис Верховного комиссара ООН по правам человека. Представители ФЛНК приняли руководителя сразу нескольких профильных департаментов и комитетов управления Верховного комиссара ООН по правам человека, руководителя Департамента коренных народов и этнических меньшинств, Комитета по правам человека, по экономическим, социальным и культурным правам, Комитета против пыток и Комитета по насильственным исчезновениям. Управление Верховного комиссара ООН по правам человека уделяет внимание самому широкому кругу вопросов и проблем, начиная от защиты прав человека на получение образования на родном языке, на сохранение родной культуры, вплоть до защиты прав и свобод человека, преследуемого по политическим мотивам. Делегация ФЛНК на этой встрече озвучила все вопросы и проблемы, которые вошли в итоговую резолюцию Организации непредставленных народов. В ней говорится о проблемах лезгинского населения Азербайджана, о сложностях реализации своих прав на сохранение культурного наследия, на изучение родного языка, на полноценное социальное и общественное развитие в качестве единого народа. По итогам всех этих консультаций, встреч и дискуссий, обе стороны договорились о проведении в будущем отдельных слушаний, конференций и семинаров по лезгинскому вопросу на всех европейских и международных площадках. Более того, лезгинская молодежь теперь сможет получить образование в европейских вузах в сфере защиты прав человека и общественной активности.
ФЛНК свой выход на мировой уровень называет прорубанием окна в Европу для лезгинского вопроса и уже готовит новые визиты в Брюссель, Страсбург и Гаагу. Альбина Курбанова, Мурад Мамиргов. Специально для программы «Вести Дагестан», Женева, Швейцария.